Санкции против России и Крыма, восстановление территориальной целостности Украины, преследование крымских татар на аннексированном полуострове. Такие вопросы обсудили европейские политики в Киеве. Детали 12-го форума «Ялтинская европейская стратегия» в нашем сюжете. Европа не верит в скорое возвращение Крыма в состав Украины, но уверяет, Запад никогда не признает аннексию. Сейчас советуют украинской власти четко придерживаться минских договоренностей. Об этом заявил президент Европейской комиссии в 2004-2014 годах Мануэль Баррозу на форуме «Ялтинская европейская стратегия» в Киеве. Конечно, на Крым пойдет больше времени. Первоочередные шаги – выполнение минских договоренностей. Не дают оптимистичных прогнозов по возвращению Крыма и в США. Об этом заявил генерал армии Соединенных Штатов Америки в отставке Дэвид Петриос. Однако санкции США в отношении России и Крыма будут действовать до тех пор, пока полуостров не вернется в состав Украины. Помощник госсекретаря США Виктория Нуланд отметила, что Вашингтон призывает Евросоюз придерживаться такой же позиции. Мы будем работать над Крымом до того момента, пока там не будет суверенитет Украины. Если Украина будет продолжать реформы, демократические шаги, европейские, мы будем помогать и технически, и экономически. Но для этого необходимо единство всех реформаторских сил. В отличие от европейских политиков, глава Меджлиса Рифат Чубаров верит в скорую деоккупацию Крыма. Чубаров напомнил о том, что сейчас на полуострове крымские татары в трудном положении, и репрессии против коренного народа только набирают обороты. Поэтому лидер крымских татар призывает Европу к ужесточению санкций. Треба обрати ті об'єкти, які будуть найефективними. Як на мене, це найближче фінансове оточення Путіна. Візьміть їх за одне місце, щоб вони вірвалися в кабінет Путіна и сказали, так не можна. Мы маем идти с Крыму. Форум Ялтинской европейской стратегии впервые состоялся в 2004 году. После аннексии Крыма форум был вынужден переехать в Киев. Политики надеются, что уже в следующем году он вернется в Ялту. Гульсум Халилова, Ислам Пинка, Заман, АТР.